Всем привет, ребятки! На мое мозаичное оборудование привалила шабашка, поэтому пару недель я буду точно занят. Все эксперименты с пивным оборудованием пока прекращаю. Надо зарабатывать денежки. Ну а вы посмотрите, как это делается. Закладываем новый лист, убираем проставочки 2-миллиметровые. Зажимаем стекло. Переключаем реверс. Включаем корректор. У меня вообще-то это уже третий вариант станка для нарезки стекла. Первый был с 15 стеклорезами, закрепленными в ряд. Но это была первая моя идея, которая мне тогда пришла на ум. Впоследствии отказался и от нее выбросил этот станок. Недостатки у него, самый главный, невозможность одинакового реза на разных стеклорезах. Одни режут нормально, другие нет. Надо раздельно регулировать нажим каждого ролика стеклореза. Кроме того, ресурс разный у роликов, даже из одной партии. И в результате полный раздрайв получается, куча брака. И еще получается очень сильный суммарный нажим на стекло. Оно лопается. Ну, в общем, разобрал я этот станок, намучившись с ним, и решил я сделать совсем по-другому. Второй вариант уже был на основе одного стеклореза. Но датчики хода стояли на диске, который вращался через редуктор. Он работал не совсем точно, я тоже впоследствии отказался от него. Все автоматически остановилось. Переворачиваем лист. Ставим дистанционные прокладочки 2-миллиметровые, чтобы рез четко попадал по краям стекла. Это у него разбег 2 мм при реверсе получается. И поехали в обратную сторону. Ну и третий вариант вы видите прямо перед собой. Датчики у него я разместил прямо на подвижном столе. Это прорези вверху и фотореле, управляющее кареткой. На каретке подвижно закреплен ролик стеклорезом. Причем в одну сторону он режет, а при возврате автоматически откидывается, чтобы не резать два раза по одной и той же линии. Почти все двигатели привода моих станков от дворника ВАЗ-2109 подключены через редукторы. Зарекомендовались с наилучшей стороны, только изредка приходилось менять на них щетки. Остальные материалы взяты с металлолома, какие-то узлы покупал, ну в общем ничего дефицитного в принципе нет. При изготовлении оборудования ошибался, много раз переделывал, пока не пришел к оптимальному варианту, который вы видите перед собой. Сперва с дуру красил все оборудование, наводил красоту, все проводки аккуратненько укладывал. Потом поломал все это дело и на свалку. А потом и красить перестал. Наплевал на красоту. Каждый станок кардинально после проб все равно приходилось переделывать не по одному разу. В общем, ходил по граблям. Весь лоб в шишках был. Вот так работает резательный станок, собранный из говна и палок. Уже 10 лет.
Все, остановился. В общем, где-то за час мой станок мне нарежет 5 квадратных метров нарезанного стекла уже будет. После чего мы приступим к его покраске, колке и обжигу. Обметаем кисточкой, щеточкой лист от стеклянной крошки. Есть. Берем наше страшное сито. Наливаем красочки. Сито страшное, но свою функцию выполняет исправно. Металлический ролик с резьбой. Краску необходимо наносить слоем. С краскопульта распылять не подойдет. Потому что должен быть слой миллиметр краски. Причем ровный и причем без капелек. Короче, технология уже наработана. Краска на водной основе, она ничем не пахнет. Все экологически чистое. Пузырьки воздуха образуются, они сейчас быстро полопаются сразу. Ну, можно подуть на них. Все, готово, полопались. Чуть-чуть трясем лист, чтобы краска ровненьким слоем легла. И в сушилочку. И в сушилку на температуру 40 градусов. Вуаля. Вуаля. Закрываем. Ну и дальше продолжаем красить наши следующие листы. Все просто. Ну а теперь поехали. Обжигаем. Вытаскиваем с сушилки наше стекло. Протираем, чтобы все было идеально чисто. Есть. Ломаем наше стекло с помощью спички. Готово. И поехали. Включаем наш пресс.
Закладываем стекло. Это не подходит. В общем, самое главное успевать. Включаем пресс полосок. Закладываем полоски, не зеваем. Конвейер всегда должен быть полным. Вот так вот и происходит моя работа. Пока есть заказ, надо быстро делать. Все эксперименты с пивным оборудованием пока прекратил. Надо работать. Арбайтен, чем я вам не китаец? Все оборудование самодельное, без прикрас, все в натуральном виде. Печурочка наша горит. Световые датчики температуры. Окна смотровые. Еще световой датчик. Ну и далее наша мозаика выходит. Уже обожжена.
с этой камерой. Я полоски не успеваю закладывать. Все, готово. Берем спичку, надавливаем на рез стекла. Оп. Оп. Стекло отломлено. Ну и, конечно, закладываем его в наш пресс. Поехали. На полоски. Ой. Полоски берем и закладываем в нижний пресс. Пресс, который давит уже на кубики. Так, что тут у нас? Все нормально. Только полоски надо уже закладывать. Вот так вот и происходит работа в моем мозаичном цехе. Ничего страшного, когда все отрегулировано, когда все работает. Когда все работает, то оно все работает. Все в реальном времени. Ничего не скрываю. Вот так вот, ребята, и происходит мой рабочий день. Пока есть заказ, надо работать, пахать. Как заказа нету, так занимаемся пивом. Ну. Тут все работает. Майку проворонил опять. Все идет по плану. Все идет по плану. Наш агрегат пашет во всю катушку. Реалити-шоу по производству мозаики. Он бывает застрянет одна. Ну не страшно. Поправим. Сверху показать. Вот так вот. Надо пресс зарядить, это стекло кончается. Полет идет нормально.
Вроде бы все просто, когда все работает, но когда что-то не то, ох, сколько нервов он у меня пьет ночью. Бывает такое, бывает. Ну, все гладко не бывает, конечно. Как и в любом производстве. Пропустил одну штучку, подложим. Ну, непосредственно сама мозаика обжигается у меня в тоннельной печи непрерывно при температуре около 800 градусов. При этом у нее оплавляются края, и нижний красящий керамический слой намертво приплавляется к стеклянной основе. Ну, придавая ей желаемый цвет, поверхность мозаики приобретает огненно-полированный гладкий вид. Мое оборудование позволяет обжигать около 5 квадратных метров мозаики приблизительно за 4 часа. Ну, вот эта мозаика ссыпается. I'll be back. Конец обжига. 5 квадратов прогнал. Часа за 3,5, не знаю. Может за 4. Не засекал. Ну так примерно. Вот так выглядят 5 квадратных метров свежеиспеченной стеклянной мозаики с моего производства. Ну вот беленькая мозаика еще. Обжег в другой день партию. Ну и все, ребята, обжиг закончен. Во второй части моего видео я покажу вам, как раскладывать мою мозаику вот в такие модули гибкие. Наклеивать и раскладывать. Ссылка на вторую часть будет в описании. Внизу смотрите под видео. Да и на всплывающих иконках я тоже размещу ссылку. Ну, эта часть эксклюзивной мозаички. Это фотомозаика. Тоже моего производства, кстати. Но это дорогая вещь получается. Пока не пользуется спросом. Ну а сейчас всем пока. До следующих встреч.